Участник вот пришлось общаться с господином следователем, который возбуждал это <как> уголовное дело. И в моей душе, знаете ли, вот смешалось два чувства. Чувство жалости к этому человеку, а с другой стороны чувство жалости к тем людям, которых он, возможно, вот так вот отправил в тюрьму. Ни малейших оснований для возбуждения данного уголовного дела не было. И у вас, ваша честь, имеются и оригиналы, значит, и копии документов, которые говорят и о наградах моих, и о заслугах. Сегодня их не одевают. Потому что моей репутации нанесен серьезный урон. Длительное время в средствах массовой информации мое имя полоскалось рядом с такими словами, как фальсификация, заведомо подложные и тому подобное. Лжеликвидатор. Лжеликвидатор и так далее. И таких людей, неизвестно, что и сейчас проходят подготовительные материалы для того, чтобы издеваться над остальными чернобыльцами. И я считаю, Ваша честь, что справедливость должна восторжествовать. Уголовное дело это, постановление о возбуждении уголовного дела, должно быть отменено. Но для того, чтобы другим было неповадно, я считаю, что в отношении лиц, виновных в фальсификации этого уголовного дела, должно быть возбуждено уголовное преследование. И для этого я поддерживаю ходатайство адвоката о направлении частного определения Генеральную прокуратуру Украины о привлечении к уголовной ответственности лиц, которые, руководствуясь, как сейчас сказал господин следователь, бумажкой без подписи, привлекают фактически к ответственности, таскают, задерживают незаконно, лишают возможности передвигаться, держат 10, по 10 и более часов в своих учреждениях людей, которых они, может быть, извините, поучиться должны были чему-то. Фактически мне меня лишили возможности использовать мое значит, право выдвинуть свою кандидатуру на пост президента Всеукраинского объединения Союз Чернобыль Украины. Если бы я это захотел сделать, я думал над этим. Я был лишен возможности выразить свое отношение к руководству этой организации путем голосования. Мне доверили этот голос представлять голос 20 тысяч, более чем 20 тысяч чернобыльцев Харьковщины. И по постановлению этого господина я лишился этого права. Поэтому ваша честь, я прошу постановление отменить и вынести частное определение в адрес генерального прокурора Украины о привлечении виновных лиц в фальсифицировании этого уголовного дела к ответственности. Спасибо. Слово надается следователю. Ще раз наголошую, що на момент порушення кримінальної справи для цього достатні достатньо проводити підстави, а тому вважаю, що немає підстав для задоволення скарги. Слово для висновку надається прокурору. Дякую. Шановний суд, учасника процесу. Я вважаю, що кожне повідомлення прополучен, як не дійшло до органів правоохоронних органів, повинно перевірятися. Вважаю, що у слідчова були всі підстави для кримінальної ну, справи. Дальні підстави проведення були свідчили оперативним шляхом. І тому вважаю скаргу адвоката Томашенко в інтересах проскурена залишити Суд до різні.